Ирония судьбы – очень простой фильм. Женщина выбирает маменькингового сынка вместо успешного, надежного, ответственного, серьезного человека. То есть, ну, вот у нормальной женщины, представьте, выбор. С одной стороны, мужчина, который серьезно за ней ухаживает, который обеспеченный, серьезный, ответственный. А что он обеспеченный? Мы видим, во-первых, он ездит на личном автомобиле. По-моему, у него уже ули тройка была. На те времена это было круче только яйца или Волга 24. -ка. Ну, это очень круто по тем временам. Даже если у тебя много денег, попробую еще достань, купи. Дальше, что он и Полит дарит ей на Новый год? Он ей дарит французские духи от Ланком Клима. Ну, на тот момент это просто нереальная задача. То есть это не то, что там, хоть у тебя тысяча рублей советских, хоть две тысячи, их просто нереально, вот просто нереально достать. Там, что, в Москве их не купить? то же не то, что сейчас пошел, бракард купил в магазине, сколько, столько там, 100 долларов. Тогда это просто не, ну, задача нереальная, нерешаемая. Тем более перед Новым годом. Там у тебя какого уровня должны быть связи, чтобы ты и это тогда культовые духи были. Это кто жил в то время, то знает, что это там Шанель номер пять и клима это было. Ну, круче ничего не было. И купить их невозможно, их просто нет. А тем более перед Новым годом. Но он решает эту задачу, то есть это у него связи на уровне там Министерства внешней торговли, Министерство иностранных дел, то есть это из-за границы кто-то как-то достал, там купил, нарушая закон, переслал. Это что же не то, что сейчас через Рубикон Экспресс передал посылочку там автобусом. И раз она у тебя уже. Это просто, ну, нереальная задача, но он ей подарил эти духи. И второй персонаж расскажу в следующем видео.